Повторяюсь, сейчас как раз лига собрана и начало чемпионата. Все команды примерно в одинаковых условиях. На таблицу сейчас нет смысла смотреть. Поэтому, ребят, я предупреждал, что команда без очков, как раненый зверь, она еще более опасна. Поэтому с первых минут был план на первых минутах постараться сделать результат. Но это не получилось немножко подстроились под их игру и начались просто длинные передачи. Ну, и как бы с тех моментов, которые были в первом тайме, ничего с этого, не, так скажем, не получили дивидендов. Но в таком режиме, как мы прогнали командочку соперника на этом пульсе, было понятно, что во втором тайме появится пространство. И наши скоростные игроки Сандей, Войцеховский, Пасичи, Савин, и мы будем иметь определенное преимущество с определенным количеством моментов. В принципе, это все и получилось. То есть, если бы по кровни были футболисты молодые, то было бы намного больше результативности. Ну, я считаю, что у нас сейчас вообще подобраны ребята со скоростными качествами, с техническими. Просто они еще немножко молоды. А так, в принципе, по этому уровню этой премьер-лиги, я думаю, что каждый из наших игроков мог бы при определенном течении обстоятельств, при определенной работе вырасти в игрока премьер-лиги. Я говорю просто ребятам, что результат определяет не таблица, каждый выигранный эпизод. И потом это складывается. В таблицу пусть смотрят, еще раз повторюсь, место есть только одно. Я не вижу разницы между пятым, двенадцатым, шестым, седьмым. Есть первое место. Как бы. Поэтому я считаю, что в таблицу надо смотреть на первом, может быть, или на последнем. То остальное.

Футболисты ошибается, и где-то это подстраховывается. Но на той команде есть, что ошибся вратарь, и его ребята сплотились и выручили. То есть понятно, что это могла быть результативная ошибка. По такой игре все могло быть ну, хорошо, что так закончилось. Но мы, естественно, над этим обязательно будем указывать и работать, потому что это была грубейшая ошибка. Все. Не совсем взаимопонимание, нападение, линия нападения какое-то. Бывает место того, что пропустить мяч, решается враги. Как-то будет выравниваться как это взаимопонимание или все-таки кто-то другой появится в основе. Ну это взаимопонимание легко делается. Вот сейчас есть конкуренция, есть Файцихловские, есть 100 оба растут. И поэтому сегодня у Влада лучше получилось в прошлой игре у Валеры. И, и, они друг друга двигают вперед. Другого никто ничего лучше не придумал. В первом тайме мы не увидели голов и не увидели кстати, фанатов на трибунах. Во втором тайме появились фанаты и увидели сразу же эти голов. Вы как-то это связываете с поддержкой? Ну, я вообще считаю, что Ахтырка достаточно футбольный город. И э, если мы будем продолжать в том же духе набирать очки, я думаю, что и люди подтянутся. Хотя, я так заметил, Достаточно много девушек приходит на трибуны. Я думаю, что может быть, руководство сделало бы бесплатный им вход. Еще больше пришло людей, любителей. По ходу игры мы то проигрывали в один мяч, то потом нам сравнивали. Когда мы стали при счетке 3-2, не было ли желания тренерского штаба засушить игру, чтобы уже сохранить имеющийся победный счет? Но... В принципе, мы и так старались рационально играть. Мы, наверное, обратили внимание, что мы сначала прессинговали, потом отходили назад. То есть и все это в принципе каждый отрезок игры в принципе был запланирован. Но при счете 3-2, конечно же, нужно попытаться сохранить и подсказывали, чтобы больше было контроля, тем более нас на одного больше. Но опять же, молодости и азарт их тяжело остановить. Они несутся, как угорелые правильно отметили, что сегодня выполнена колоссальная работа и очень хорошо, но потом в концовке там чуть не но приносил. вы понимаете, вот заметьте, те игры на его месте играл Арвеладзе, тоже хорошо играл, этого выдержали, он свеженький и э, две игры не играл, и сегодня он все выплеснул, поэтому это ну как бы есть такая специфика с работы с молодежью, что они играют две игры, одну проваливают, и тут самое главное тренеру угадать, когда кого То мы тотально доминировали, то потом резко команда проседала на 15 минут, потом опять пора вернуться. С чем это снято? Ну вы понимаете, вам, наверное, тоже жарко фотографировать. Ну плюс 30 на улице, духота стоит. Невозможно 90 минут играть в одном ключе. Понятно, что мы берем паузу.